Всем привет, меня зовут Русана, и сегодня я буду рассказывать о том, как нужно подгибать иглу и нужно ли вообще это делать, работая с нашим новым ротором Tron. На новом роторе Tron установлена система стабилизации иглы, и при работе с картриджем нам не нужно ничего подгибать, просто вставляем бар, подключаем держак с картриджем и работаем. При работе обычными иголками все ребята нам задают вопрос, нужно ли подгибать иглу, потому что на Троне использование бандажных резинок не предусматривается, соответственно, нам нужно вот в эту штучку маленькую втыкать нашу штангу иглы. Для чего вообще нужно подгибать иглу? Когда мы работаем машинкой, в особенности, когда мы контурим, наша игла должна лежать четко на донышке носика и двигаться только в продольном направлении. Если у нас будут поперечные колебания иглы, если она как-то плохо зафиксирована или неправильно подогнута, или слишком перегнута, то у нас будут появляться поперечные колебания, которые будут приводить к тому, что из носика все будет хлестать в разные стороны, работать неудобно. Поэтому что мы делаем? Вот наша обычная иголочка. Это контурная 14 RL. Самый важный момент: всегда собирайте машинку в перчатках. Берем иглу, пока что без громицы, чтобы нам было видно хорошо всю плоскость. И подгибаем слегка. Слегка — это ключевой момент, без фанатизма. Подгибаем слегка в том месте, где у нас вот эта вот прижимная штучка. Примерно это где-то вот здесь. И чуть-чуть по всей длине штанги и немножечко спайку мы тоже подгибаем. На некоторых иголках довольно жесткие штанги, и гнется не супер легко, но некоторых прям чуть-чуть погнуло, она сразу выгнулась. В итоге у нас должна получиться такая вот очень-очень плавная дуга. После чего мы вставляем громец и вставляем уже держак в машинку. Самое важное — это вставить до щелчка. Вот когда вы услышите, что щелкнуло, значит, все вставилось правильно, и оно надежно там держится. Ну и дальше мы уже подгоняем под тот вылет, с которым вам удобнее работать. Я обычно нажимаю на педальку и просто смотрю, насколько игла вылетает из носа. И теперь самое важное — это вот проверить, все ли мы сделали правильно. Пункт первый. Когда мы смотрим сбоку на иглу, она должна ходить только в продольном направлении. И она должна лежать строго на дне, вот это вот, если мы считаем, что дно носика, то вот на дне носика она должна лежать. И самый последний пункт — это нужно посмотреть, скажем так, в профиль нашего носа. Игла должна располагаться, опять же, на дне, и мы не должны видеть с вами никакие не поперечные в эту сторону или вот в эту сторону колебания, то есть он должен ходить прямо, и игла наша должна выглядеть как точечка, потому что если она будет как бы колебаться, вы увидите такое некое облако из спайки иглы. Соответственно, вот по нашему дну носика ходит игла только в этом направлении. Если вы заметили вот эти колебания в эту сторону, или вот как на этой картинке, вбок или вверх-вниз, то значит вы или перегнули, или не догнули. И нужно смотреть, чтобы у нас спайка шла вот прям параллельно носику. Ни в коем случае не вот так вот наверх игла загибалась, или там вниз, или куда-то еще. Это все неверно. Нам нужно вот только это направление. Работайте правильным оборудованием, задавайте свои вопросы в комментах. С радостью ответим, снимем для вас новые видосы с ответами на самые распространенные и нераспространенные вопросы.